сегодня для вас готовлю таджикские национальные блюда шурбо. Суп шурба. Чтобы приготовить шурбу, нам нужен мясо баранина парная, бараний курдук, лук репчатый, перец болгарский, помидор, картошка и морковка. Но желательно еще добавляем соли, зира. Ну, начинаем готовить шурбу. Берем предварительно помитое посоленное мясо. Это задний час, обязательно. Задний час. Его можно целиком ложить, но можно кусками ложить. Мы сейчас сделаем кое-какой час будем ставить, кусками будем и кое-что будем целиком ложить. Вот такой куски у нас получается неплохой. Потом, как он сварится, начинаем разделывать. Сейчас мы пара кусков взяли, товарищи. Обычно это у нас получается кусковой. Это жир ничего убирать не будем. Сейчас мы просто для показа этого куска так взяли. Это называется шурба, хом шурбо. Сейчас подождем. Чуть-чуть возьмем бараний курдук. Курдук надо резать вот такими кусками. Для шурба, чем жирнее мясо, тем вкуснее будет наш суп. Этот суп называется хом шурбо. Вот, пожалуйста, такими кусками мы резали. Жир говяжий или с баранину. У нас соленым. Сейчас чуть посолим нашего бульончика. У нас мясо посоленное, еще чуть добавляем соль и бульончика. Чуть-чуть добавим. Пускай пока так. Сейчас ждем, когда он будет кипеть, наш бульон. Когда он будет кипеть, снимаем пену. Нам нужен полкилограмма лук репчатый, чтобы готовить стакан шурбу. Вот так мы будем разделить. Чем больше лука, чем будет вкуснее наш шурбу. Конечно, там не надо слишком большой, надо норму знать. Это наши национальные блюда. Если у нас плов король блюд, шурба это королева. Но у нас тоже шурба несколько видов, поэтому сейчас мы готовим первый вид. Это чисто такой, называется хом шурбо. Обычно это свадебные блюда. Всегда на свадьбах таких суп у нас готовят. Ну его каждый день готовят. Вот в следующий раз будем уже другой шурбо. Пати шурбо будем делать. Ни в каком случае не надо готовить с китайским помидором. Надо местный помидор. Понимаете? Китайский, зимний помидор не пойдет. Дает кислятину. А вот сейчас сам сезон готовит это. И вкус дает хороший. Именно вот это местный перец, местный болгар. Он вообще хороший вкус дает. Да, помидор еще пару штук можно, еще пару штук. Вот сейчас мы убираем потихоньку пену. Пену надо так убирать, чтобы немного осталось. Еще сейчас пускай кипит. Чем больше будет кипеть, тем больше у нас будет пена. Казан, это казан у нас на 8 литров. На 8 литров. Тут у нас на человек
наша шурпа сейчас на человек 20 можно смело готовить. Сами то 4 килограмм барана можно, полкилограмма 700 грамм лука можно, полкилограмм надо перец болгарского и полкилограмма можно грамм 600 помидор. Это вот основной ингредиент, который нужны нашему потихоньку закипает, Шурпа повременно должен готовиться минимум 3 часа. Тогда он будет такой хороший, наваристый, будет шурпа. Убрали, но пену еще будем убирать. Уже лук убирать, все. Да. Он дальше будет кипеть. Чуть-чуть посолим, чуть-чуть. Все, добавляем болгарский перец. Болгарский перец добавляли. И сразу добавляем помидор. Все, начинаем перемешиваем сейчас. Все, сейчас ждем, когда еще он заново закипит. Наш суп. Это у нас у таджиков говорят хум-шурбо, у узбеков кайдак-шурбо, у азербайджанцев, по-моему, базбаш. Вот все, сейчас подождем, еще больше закипит. Прозрачный. Сейчас добавляем зиру. Примерно вот столько зиру возьмем. Вот столько примерно. Вот столько зиру примерно. Нам это достаточно, чтобы дал такой аромат нашему шурпу. Вот. Так перемешаем. А вот в течение всей готовки надо убирать пену. Пену надо убирать, потому что без пены не убираем, это будет вообще невкусно. Это вот хороший повар должен убирать пену, хороший повар. Еще вот так перемешиваем нашу шурпу. На свадьбах готовят такой шурпу, когда музыканты приезжают на концерт, обязательно идут к этому казану и вот они вот так сушат. Вот так.
наши супчик. Через час будет готово. Остался морковка и картошка. Морковка идет. Потом все опять перемешаем. Так, хорошенький его. У нас получается очень наваристый бульон. Очень даже. Это у нас свадебный шурпа. Как раз на свадьбу готовят. Вот один песня, один фольк-куплет свадебной песня. Якаи туйдор давлат басару, садуси сола шавад бур писарути. Вот Молдахон, теперь мы с тобой имеем, уже прошел 2,5 часа, 2:40. Прошел 2:40 у нас наш супчик, опять мы пен снимаем. Уже это пена от наших луков этих, луки, морковь это пошел. Сейчас теперь мы, сейчас эту воду выливаем где-нибудь, выливаем воду. Картошку, пожалуйста. Картошку положили. Сейчас посмотрим. Закипит. У нас в Таджикистане самая главная традиция — уважать старшего. Когда старшего уважаешь, и потом тебя уважают. У нас такая хорошая традиция. Еще у нас самая хорошая традиция, когда свадьба какой-нибудь, повара приходят бесплатно, там, работает, обслуживает, делает. У нас много традиций таких, которые полезны для жизни. Еще самые хорошие традиции у нас вкусно поесть. Вот то, что мы делаем. У нас есть такой то того не дустон рогу макун, раз ми худли то джикон рогу макун. Поэтому у нас традиция очень хорошая, очень много. Сказал великий таджикский поэт Мирзо Тумурад. Он тоже мой земляк, Исара. Сказать, что почти готово. Почти готово. Осталось только смотреть за этой, за картошкой.
мясо. Вот, пожалуйста. Вот, вытаскивают. Сейчас мы его попробуем. Вытаскивают мясо, вытащили. Молдохон, держи, пожалуйста. Сейчас вытаскиваем еще мясо. Ну, это все не обязательно вытаскивать. Там чуть-чуть вытаскиваем. Остальные казане пускай будет. Все, пока сюда мясо молдохон, ты можешь чуть-чуть его взять. Мы возьмем это мясо сюда ложим. Сейчас у нас мясо. Мясо, это должен быть мясо. Сейчас мы просто вот это второй вот сюда положим. Пожалуйста, положите сюда. Молодочка сушку. Сюда мы добавим морковочку. Молдохон. Тоже ваши сюда морковочку. Кусок курдюка. И сюда кусок курдюка. И у нас наши картошки. Но картошки надо пополам резать молодо. Давай картошку вот сюда. Пожалуйста, картошка сюда. Кипит наши, пожалуйста, молдохон. Картошку сюда. И дайте мне вторую косушку. И опять то же самое добавим. И у нас вот так везде. Вот, пожалуйста, наш супчик. Пожалуйста. Уважаемые подписчики, приятного вам аппетита. Вот чуть-чуть добавляем зелень сверху. Хватит, вот сюда хватит. Вот наша шурпа-хуш готова. Уважаемые подписчики, приятного аппетита. Не забудьте ставить лайк, подписаться. Вам здоровья, счастья, любви. Не болейте. Удачи вам.